the Spiritual Spring magazine wants to join, bring into the spiritual life, into this material world, and make the material world spiritual. It's a lofty goal, but we want in a small way to be able to do that. Who are we talking to? Who's our audience? You must know your audience, and diocesan authorities, the diocesan council, so forth, helped us out with demographics, because a poll was done a few years ago. We know approximately what percent of our diocese consists of people who came here after World War II. There are a few people that may still alive that came here after the revolution, but very few. But mostly of the old immigration we have, we know what percent they are who came after World War II. We have an idea, approximately how many newcomers from Russia we have that started coming in the 1990s. And then we have also our American public, our American parishioners, our American audience. And so that's why this journal is produced in two languages. It's unique in the sense that no one's doing that right now. And you can imagine when you double up on the language, you double up on your staff, and you double up on the executive editor's work, the designer's work, everything is doubled up because we want to give this is a missionary journal to reach all the members of our diocese and all ages. Я хочу сказать, что Владыка сразу сказал, что журнал должен быть красивым. Он должен быть на хорошей бумаге, с красивыми иллюстрациями. Он нас благословил, даже оплатил печать первого номера практически из своего кармана, потому что мы никем не финансируемся, мы самофинансируемый журнал. So, we started our journal with the blessing of Archbishop Kirill, who told us from the very beginning that the journal has to be beautiful, good quality, expensive. So, and he gave us a good example. He paid for the first issue from his own pocket. Мы выпустили уже 4 номера, и сейчас готовимся к пятому. Я просто хочу показать вам номер 3. Он очень, то есть у нас каждый журнал интересен, но этот номер еще интересен тем, что он посвящен благотворительности. Здесь опубликованы материалы о еще одном святом, который был прославлен в зарубежной церкви, это святитель Иоанн Ханьковский, о котором очень мало известно, и люди его очень мало знают. На самом деле это был удивительный совершенно человек. Я не буду сейчас подробно останавливаться на его биографии, но советую просто приобрести журнал и о нем почитать. So I just this like to recommend you to read this issue that's dedicated to a charity. And it's not only interesting because there is interview with Владыка Кирилло about his trip, there is article of James Волминский, but also there is the article of Saint John of Ханьков, who was glorified by the Orthodox Church outside of Russia, but he's not that well known as Saint John. Though Saint John was had great regards for him when they were born in China. I mean, Saint John was early in China. He passed away in 1925. Maybe this is the reason why not that many people know about him. So. Я немножечко добавила больше на английском, я просто сказала, что поскольку он умер в 25-м году, о нем не очень много известно и не очень много материалов сохранилось. Но вот святитель Иоанн очень его почитал и уважал. Я несколько лет работала в архиве западноамериканской епархии. Это дело мне поручил Владыка Кирилл после того, как было несколько других попыток разобрать архив, который в то время представлял собой груду коробок, листочков, разрозненных папок, и были некоторые коробки разобраны, то есть виделись следы того, что уже какие попытки предпринимались, вот, но не доведены до конца. И все это было очень тяжело, потому что документы в архиве охватывают практически 100 лет. I worked in the Western archive of the Western American Diocese for a few years, and it was the effort was blessed by Archbishop Kirill. After a few kind of failed attempts to put it in order, and when I started, it was essentially a pile of papers and boxes, and with only a few boxes sorted out.
essentially 100 years. И вот я у вас в зале заметила, например, портреты митрополитов зарубежной церкви и портреты архиепископов западноамериканской епархии. И как раз вот в нашем архиве есть уникальные документы, официальные письма и частная переписка вот с этих совершенно незаурядных личностей. Я в общей сложности работала там 3 года, и я в то время очень мало знала о зарубежной церкви и о миграции. Ну, какие-то общие представления были. Но вот после этих 3 лет я была потрясена просто, какие это были люди, светлые люди, это были святые люди. У нас есть прославленный владыка Иоанн Сан-Франциский, но я поняла, что это официально прославлен только он, но и владыка Тихон Троицкий, бывший на кафедре до владыки Иоанна, и владыка Антоний тоже были совершенно очевидно святые, люди святой жизни. So there are pictures of metropolitans and archbishops of the church abroad here, and the archive actually contains a lot of correspondence that between these people and between these people and parishioners. I started working at the archive. Spent there about 3 years. When I started, I knew nearly nothing about these people, about the archbishops and metropolitans and. By the time I finished, I was amazed at what kind of people these were. We have one officially, well, I guess two officially glorified saints, but these were really people, really bright people of really saint life. И для следующего номера, посвященного красоте, мы подготовили небольшую публикацию о архимандрите Киприане Пежове, который, среди прочего, расписал Сан-Францисский собор. Я думаю, многие из вас были, если не все, в Сан-Франциско, в соборе всех скорбящих радости, и видели эти изумительные фрески, и кажется, что так, он таким был всегда. На самом деле, роспись была закончена не так давно, в конце 70-х годов. И как раз мы в следующем номере опубликуем фотографии собора до его росписи. Это выглядит немножко странно. The next issue will be about beauty that will save the world. And one of the things that, one of the materials will be about Archimandrite Kiprian Pezhov, who is one of the things he did was the frescoes in the new cathedral in San Francisco that you all know. And one of the interesting pictures there is a picture of Sabor prior to it looks very different from now. Да, я слышу, да, нравится, что-то определенное есть в этих таких вот скромных белых стенах, да, но тем не менее, конечно, роспись изумительная, и мы подготовили для следующего номера небольшую обзорную статью о самой личности отца Киприана. Также некоторые документы о том, какое значение архиепископ Антоний, в то время правящий епископ, придавал тому, чтобы именно отец Киприан занялся этой росписью, потому что много было дебатов, как, опять же, как тогда, так и сейчас, о том, как должен выглядеть этот собор. И я думаю, владыка Антоний немало приложил усилий для того, чтобы собор выглядел сейчас именно так, высокого художества. Отца Киприана были также очень хорошие отношения с владыкой Иоанном. Вот, святитель Иоанн даже выдвигал его кандидатуру на епископский сан, но отец Киприан был такой, если не сказать юродивый, то были у него немножечко такие черты чудаковатости. Он просто не явился на день своей хиротонии, то есть он таким образом отказался от епископского сана и посвятил себя именно вот делу росписи, делу красоты. The character of Father Kiprian, how he was as a person, and also what role Archbishop Anthony played in selecting the Archimandrite Kiprian as a nickname iconographer for the cathedral. As you can imagine, there were a lot of debates about
what this award should look like then, and Archbishop Anthony definitely was one of the people who played a big role in how this award looks now. And St. John actually wanted him proposed his candidacy for Tongering as consecrating as a bishop. Yes, and in his character, and he simply he didn't show up for his ordination. Те из вас, кто знают хорошо русскую архитектуру, это знаменитый храм Покрова на Неве, который считается таким каноном церковной архитектуры. Now I will talk a little bit about the content of the next issue that you heard so much about before. So we selected for the cover church that is very well known for people who are familiar with Russian architecture. This is the Church of God, Protection of Godmother on the River Neva. And it's kind of like recognized by the, how to say, canon of church architecture. Самое первое — это врата небесные. Это, как правило, богословская часть. И в этой части будет вступительное слово архиепископа Кирилла, нашего главного редактора, и статья архимандрита Иринея «Красота, которая спасет мир», потому что все знают эту цитату из Достоевского, но люди очень часто не ее привязывают, то есть как привязывают к разным вещам. Поэтому архимандрит Ириней в своей статье говорит о том, о православном, так сказать, понимании, потому что Федор Михайлович Достоевский был глубоко православным человеком и имел в виду именно то, что имеет в виду отец Ириней. So the very first article, very first part of our journal called Gate of Heaven. It's the theological part, and in this issue, Father Ириней Стинберг, who is a theologian himself, is talking about the meaning of the word of Достоевский, beauty will save the world. Следующая часть нашего журнала обыкновенно — это тема номера «Красота, спасающая мир». И в этой части мы, как правило, публикуем интервью с разными людьми. Вот первое, здесь это Татьяна Маквейти, это русская иконописица, которая живет в Санома Каунти. И наш корреспондент Елена Моряхина слала мне интервью, в котором они рассуждают о том, что такое иконопись, о специфике и цели. Татьяна, помимо того, что иконописица, она еще художник. То есть у нее классическое образование, она закончила Санкт-Петербургскую академию художеств и долго работала в Эрмитаже в качестве реставратора, так что она еще реставрирует. This topic of the issue, we usually interview people. And the first one is Татьяна Маквети, she is a Russian artist, she lives in Sonoma County. Татьяна graduated from Academy of Art in St. Petersburg and used to work for a long time at Эрмитаж. She's not only the iconographer, she's also an artist. The next person that was interviewed is the choir director from Burlingame, Андрей Руденко. Андрей рассказывает в своем интервью о том, как он стал регентом, о своей семье, о церковной музыке. То есть обычно в интервью охватываются все аспекты. То есть человек не только говорит о себе, но он рассуждает на тему, ему предложено. In this case, Andrei is talking about his family and his work as a choir director and also church music. The rubric of the journal called God's People, we usually talk about people who are, as I said, it's like everyday saints. Maybe many of you read this book of Архимандрит Тихон Шевкунов. So we try to follow his steps. And this is Mikhail Sergeyevich Konstantinov, a composer, a choir director from Holy Virgin Cathedral in San Francisco. Рядом те из вас, кто жил здесь достаточно долго, наверное, узнают Владимира Красовского, регента из Кафедрального собора в Сан-Франциско, его ученика. И, собственно, Владимир написал статью, вот, воспоминания о своем учителе. Обширная у нас епархия, она, можно делать большой крестный, с Ятма до Сан-Диего, даже до Мексико-Сити сейчас, и потом с Гавайских островов до Денвера. У нас большая-большая территория, и мы хотим
если, если не будет, мы хотим собрать в этот небод, собрать всех людей епархии и вести их в красоту Божию.